Уважаемая аудитория, я постараюсь в таких скислых часовых рамках, как и в общем-то и наша работа, сделать свое сообщение по клиническим случаям, которые касаются сосудистой нейрохирургии, не только сосудистой нейрохирургии, вот здесь, в третьей городской больнице. Так, следующий слайд. Это наш немногочисленный врачебный коллектив, но я надеюсь, он эффективный. прошлый год, вот объем хирургической помощи, который проведен здесь в Третьей Родственной это почти 300 операций в скобках это цифра за первый портал 16 -го года следующий слайд Операции по поводу инсульта в прошлом году было произведено 21 в первом квартале этого года 7 операций. Давайте буду говорить. Я буду говорить следующей человек. Серебральной патологии в мире плане, как и в других планах, это в том, что это экстренная патология, и тут возникают проблемы и на госпитальном этапе, сложность диагностики, и на госпитальном, и хирургического лечения, и ре реанимации, и реабилитации. И вот этот постулат, время мозга, конечно, ну как никогда, он актуален и в этой ситуации. Какие результаты хирургического лечения? Вот в прошлом году оперировано 21 больной, умер один. Выписаны 20 из них. В первом квартале, слава богу, мы пока без летальных исходов обошлись. Больных перевели на реабилитацию в Бразильское и реабилитационное отделение. Конечно, тут важен отбор больных, строгое соблюдение вот этого вот Правила перевода больного нейрофического отделение по шкале глаза выше 6 баллов и без сопутствующей тяжелой соматической патологии, в частности воспаления легких. Что мы считаем типичным случаем, типичным геморрагическим инсультом? Это, это вот такая вот путаминальная гематома, которая может не очень простать для хирургического удаления, но тем не менее это самая частое такая вот патология, которую мы применяем. Сильный доступ к микрохирургическую технику для удаления таких гематом, и, в общем-то, их достаточно успешно удаляем. Таких, так это большая часть инсультов. Другой типичный случай, это в хирургическом плане еще более простая локализация, это вот такие лобарные гематомы или субкартикальные гематомы, которые не глубоко расположены, и которые, будем говорить так, в общем, достаточно э, несложно удаляются хирургически. Вот похожий случай тоже вроде бы лобарная гематома, расположенная в затылочной области. Но если мы посмотрим другие срезы, то мы видим прорыв этой гематомы в желудочковую систему. И там понадо третья желудочка, и там понадо четвертая желудочка. То есть стандартный подход удаления этой гематомы хирургическим путем ничего не даст. Останутся свертки в желудочках мозга, будет гидроцефалия, и все стекающие отсюда последствия, которые приведут к неблагоприятному результату. Поэтому в этой ситуации мы применили и нестандартный же подход к лечению. Мы провели функцию и катетеризацию желудочной системы мозга и провели локальный фибринолиз препаратом РТПИ. Это снимки мы видим на третьи сутки после вот, начала лечения, после проведения фибринолиза. Мы видим освобожденная от свертков желудочковую систему, систему мозга и э, все-таки сохраняющуюся еще вот эту лобарную гематому, но, тем не менее, она сообщается желудочковой системой. Еще один сеанс фибринолиза, и, видите, уже на десятые сутки э, лизировалась гематома и дренировалась через желудочковую систему, но, обращаю внимание, желудочки увеличены в размерах, сформировалась гидроцефалия, и больному пришлось шунтировать. И потом, впоследствии, он был выписан. Другая нетипичная ситуация, нетипичная инсульт гематома, таламическая гематома. Сейчас я назад верну. Вот это первые сутки после инсульта, таламическая гематома. В левом таламусе тоже спорил желудочную систему с тампонадой третьего и четвертого желудочка водопровода мозга. Похожая тактика проведения локального фибринолиза внутрижелудочкового. Снимки на третьи сутки. Вы видите частично лизированные свертки в желудочках мозга. Третьи сутки. Частично лизирован сверток в четвертом желудочке. И на через месяц после проведенного лечения снимки больного вы видите желудочная система свободна там сформировалась ядрогенная еще гематома лобная и, там угодно, и области, но она тоже лизировалась. В данной ситуации гидроцефалии не было, больного, к счастью, шунтировать не пришлось. Выписан. Это тоже случай. Другой нетипичный, атипичный случай гематомы, расположены гематома, гематома в полушарной щели. Больной был оперирован проявлением в остром периоде, у него была нижняя параплегия невозможность ходить. Гематома удалена. Восстановительный период был достаточно длительным, около трех недель, но больной молодого возраста 47 лет, встал на ноги, нормальное восстановление, хорошее восстановление. Еще один нетипичный случай. Значит, случай этот произошел в выходные дни. Мы, вот, э, как обычно, он доставлен не под тем диагнозом, с которым оказался вот, кома неизвестной теологии. Это молодой парень, 28 лет, был найден в квартире один, там лежал, он, может быть, даже не одни сутки там. Вот, и он доставлен. Вот это вот, как бы, исходное исследование компьютерная томографии. Ее на самом деле не было. Больного доставили в праздничные дни, ну, мы работаем с компьютерным томографом коммерческим, но ну, ситуация никак не изменяется по сравнению с государственным, ну, то есть общение в рабочее время и через деньги. Ну, не было возможности сделать. Вот Вызвали меня, мы обследовали, приехали на смещение большое, ну и пришлось больной в коме, в неприглядном состоянии, там неизвестный практически. Вот. Но ну, большое смещение вынудило проводить операцию без предварительной визуализации. Надеялись, конечно, молодой парень. Наверное, травма, наверное, оболочная гематома там будет, вот, субдуральная. Но, тем не менее, мы открыли, мозг даже не ушиблен, но отечен. И выявилась гематома внутримозговая, больших объемов, ну, субгематома. Судя по всему, она была полностью удалена, эта инсульт гематома. Вот результаты МРТ, томографии на 10-е сутки после операции. Вы видите небольшая зона измененного сигнала в месте расположения удаленной опухоли. Практически смещения нет, практически небольшой отек. Была произведена декомпрессивная трепанация, потому что ситуация тяжелая, острая, с отеком мозга. Этот больной, конечно, имел он длительный восстановительный период, но тем не менее, около двух недель он был в коме около двух месяцев стационарного стационарный период, но тем не менее он выписан своими ногами, ему произведена ангиография, не нашли сосудистой потоки, аневризм, мальформации не нашли, больной выписан с выздоровлением. Другой больной похожий, похожий, но ему повезло больше. Он доставлен буквально в первые часы заболевания Доставлен из Чернобыля, где во время работы случился вот этот инсульт. Наши неврологи сработали, обеспечили хорошо раннюю диагностику, раннюю компьютерную томографию. И выявлено на больших размеров внутримозговая гематома, лобарная с прорывом в и систему. В этот же день больной оперирован. На второй день он переведет из реанимации в отделение нейрохирургии. Вот это ее компьютерная томография контрольная через две недели. И через две недели он выписан в все взяли ангиографию, не выявляя аневризма информации, переведен нам был тортный этап практически без неврологического дефекта попущения. Что значит ранняя диагностика адекватная и раннее все-таки химическое лечение? Хотя это и мнение, в общем-то, ну, как бы не принято популяризовать нейрохюрном, потому что это мы на себя навлекаем работу говорят о том, что ранние операции эффективны, но тем не менее наблюдения показывают, что они эффективны. Еще один атипичный, ну не столько атипичный, вот для нас не он не столько типичный. Это, как Тамара Сергеевна говорила, это тромбоз средней мозговой артерии с таким выраженным гемисферным некрозом, отеком и выраженной дислокацией. И в этой ситуации пришлось делать гемикраниктомию. Это такая операция, показания которой у нас в больнице ставят неврологи говорят, что тут надо делать искренне просто это очевидная вещь. Операция ну, в моральном плане, конечно, такая, она тяжелая, деструктивная, мы выпустим, получили, что вроде как для нас, но тем не менее жизнеспасающая, эффективная. Ну, кроме сосудистой нейрохирургии, у нас же отделение нейрохирургии общего профиля, поэтому мы занимаемся нейроэнкологией, дегенеративными заболеваниями позвоночника. Поэтому тут несколько таких интересных случаев, вот нейроэнкологических случаев больная с менингиомой, такой файк с менингиомой, расположенный парасагитально, успешно оперирована, выписана полностью нормально, без неврологического дефекта. Менингиома менингиотелиоматозная. Еще один интересный случай, касающийся вертебрологической патологии, это опухоль невринома, которая вот по типу гулики, часть ее находится канале позвоночника час в грудной стенке тоже полностью она удалена, больная выписана без неврологического дефекта. Это вот количество операций, которые проведены по поводу дегенеративных заболеваний позвоночника. То есть это грыжи диска, гортебрагенные стенозы. И вот один буквально интересный случай, это и недели. больного болевой синдром был. Произведено МРТ И вот вы видите на уровне 5 позвонка поясничного И первого крестов позвонка Нарушение проходимости Канала позвоночника И которое Вот это объемное образование Которое за, за, практически занимает Весь просвет позвоночного канала Ну такой большой Сигнальные характеристики похожи на грыжу диска Но такой большой объем засмущал Подумали может быть фиброма Может какая-то ну вот на операции удалена грыжа диска. Таким, ну, линейный размер где-то 5 на 5 сантиметров, очень больших размеров, но тем не менее это грыжа диска, поэтому удалось удалить через интерламинектомный доступ и больной уже, сказать, ну, свободно передвигается, готовится к выписке. Я благодарю вас за внимание, ну, и, так сказать, призываю всех, нас, врачей и администраторов понимать, что время. Это не только деньги, время, это еще и мозг, поэтому надо его ценить. Спасибо большое. Спасибо Хочу сказать еще. Всі будуть враховані пропозиції, будуть всі представлені в управлінні охорони здоров'я, буде схвалена резолюція. Я думаю, що з такою підтримкою з боку та і Олександра, місто і Олександра Олександровича створимо про в нашій лікарні. Дякую за увагу. Всіх запрошую зараз пройти в банкетний зал, де проходила виставка вишивана.